Всем привет! Начинаем копать. Приехали с комрадом. Сегодня у нас какое? 29 декабря. Снова копаем. Снова здесь у блинов будем крутиться, где мы жирок собираем последнее время. Вот, только приехали. И, наверное, с комрадом мы в этом году копаем последний раз. Я ему новогодний подарочек вот такой вот хочу подарить. Серебряную монетку. С Новым годом поздравляю. Спасибо. Полфранка швейцарских серебряных. Вот. Ого. С наступающим. Спасибо. Хабара тебе в следующем году. Ну, идем копать. Ну, 44-й год, да? Ну, друзья, первый, сигнал. Не хочу светить. Тут место, в землю буду показывать. Первый сигнал. И такой зачет. Ну, как, сигнал не первый. Тут, наверное, сейчас 5-7 жбоней всяких. Там Виталику копанул чермета. Вот. И тут вот под таким кустиком, вот, посмотрите. Ну, рядом опять с дорогой, буквально в 10 метрах. Где Виталик поднял 2 лата серебряных. Смотрите, что вылазит. Царизм. Вы посмотрите, какая пряга. Ну, она отломанная. Отломанное ухо, вот это заднее. Вы посмотрите, как она у меня прекрасно звенела на эквиноксе. 30 сигнальчиком. Это вообще супер. Очень хорошо. Очень хорошо, Виталий говорит. Очень. Ребята, это мне к Новому году подгончик. Вот такая вот вещичка. Ну, это постанова, правда? Вот так вот. Супер, все. Не зря мы здесь. Виталий говорит, я еще не хотел сюда. Он говорит, давай тормознем тут, мы немножко поищем, пока темно еще, тут так притемки, поищем монеты. Вдруг еще серебро найдем. Ну вот. Второй сигнал толковый. И посмотрите, что выпадает. Знакомый предметик. Рядом блинок. И около него наперсточек. Я извиняюсь за съемку, потому что еще темновато. Вот находочка. Это наперсточек. В сохране. Сейчас комрада позову. Вот смотрите, комрад что дернул. Тут вместе шли и идем, сигналов как-то вообще снимать нечего. Жбонь копаем. В одном месте там зацепились, но ничего не нашли. Гильзач, настрел. И просто идем, водим. И вот комрад буквально воткнул лопату и вытаскивает первушный штычок. Он очень зачетный будет. Ему надо сейчас эту снять. Сами ножны. И я думаю, что будет штык весь в огнях. Вот такой штычок пришел ему. Откислотит, и кнопка заработает, все будет нормально. Но, конечно, ножен не будет. Ну ничего, ручку все можно сделать, была деревянная, вот она уходит. Ну, все это решаемо, все это можно сделать. Так что, мои поздравления, штычок есть. Ходим, бродим, очень мало сигналов, но мы в таком месте сейчас ушли, где надежды-то мало, но иногда нет-нет, вот и выстрелит. Штык, вот у меня сейчас ложка выстрелила. Видите? Обросшая алюминиевая ложка. Заросла сильно. Сейчас я аккуратно почищу. А у тебя щетки нет с собой, Виталик? Нет, я не положил. И у меня тоже. Я сам видел, я утром хабарницу спином забыл. Да. Ну вот такая вот находочка. Сейчас я постараюсь аккуратно ее, что это самое, сниму, а потом уже, наверное, фотографии приложу. Вот такая вот ложечка. Ну вот что мне удалось из этой ложки сделать, почистить без щеток. Вот такая ложечка. Очень хорошая, супер зачетная, хорошая находка. Продолжаем искать.
Вот тут нашли окопы. Ну, конечно, закиданные банками, засранные. Вот с ямки вылазит жбанинка такая металлическая. И тут же остается сигнал, очень звонкий. И вылазит вот такая огненная пуга. С такими полосочками какими-то. Если присмотреться, видите? И с надписями. Надписи я пока понять не могу. Надо чистить. Но какие-то надписи есть. Вот такая пуговица. Полностью медная. Поперл зачет, да. Ну вот, комрады, смотрите, какого кирпичика я выковырял. С готическим шрифтом немецким. Помогите, немецкие комрады, с переводом. Что это может быть? Что тут вообще написано? Я даже прочитать-то не могу. Ну, короче, вот такой кирпичик. Хоть он покусанный, но он заслуживает как бы как находка. Очень даже интересный. Такой не находил никогда. Вон комрадик идет. Здесь вот он копал рядышком. Рядом сигналец. И посмотрите, что выходит. Имперская монеточка. Да. С орлом. Я пропустил, не дошел. А я яму, да, копал здесь? Вон ты рылся. Да. Бывает. Бывает. Что не там махнул. Не туда, в ту сторону. Это будет, скорее всего, она, конечно, ушатанная. Да, земля плохая. Ну, один пфенинг, да. Окей? Ну, это имперский еще. Сейчас посмотрим. Да, один рейхсфенинг. Год сейчас потрем. Песочком. Хоть кому-то не по душе это дело. А как я говорю, моя монета, что хочу, то и делаю. Ну, фокусируйся, зараза. Ну, какой-то хабарец. Типа отвертки или чего-то такого непонятного. Ну, короче, один рейс фенинг. Там 1800, да, там они, Может, 905. Да, там такие, они начальные. Да, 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 да. Попадалась они такая, не фокусирует? Ну, что А, он, вот это да. орлик красивый. и 1 копейка. Тут кто-то копал, да, все равно пропусков много. Много? Ну, вот такая находочка.